Друзья, я хотел бы сделать это короткое видеообращение для всех, кто меня услышит. Это те, которые в ВКонтакте, которые в Одноклассниках. Это я хотел бы поделиться тем, что у меня сейчас на душе. Регистрируясь в Одноклассниках, я, как и все вы, хотел увидеть друзей детства, тех, с которыми ходил в школу и так далее. Но, как вы уже знаете, у меня другой статус. Я человек верующий, другими словами, как бы белая ворона в этом обществе. Поэтому я знал, что желающих общаться со мной будет немного. Хотя я знаю, что настоящие друзья, они остаются друзьями всегда, несмотря ни на что. И хотел бы также сказать, что я... Никого не собираюсь как бы, агитировать, убеждать, стать христианами. Это человек делает выбор сам. И даже хотел бы сказать, что он делает это не сам, а это делает Бог его жизни. Что именно произошло и в меня. Если бы мне сказали, что я буду верующим, что я буду говорить даже о Боге другим людям, что я ну, буду служить Богу, буду называться верующим христианином, то конечно я бы сам очень удивился, я бы не поверил. Вот. Поэтому, кто желает со мной общаться, я буду очень рад. Я не буду никакого давления на вас оказывать чтобы верили в Бога, просто будем общаться, ну, разные интересы, поднимать вопросы. Знаете, меня очень волновал вопрос, в чем смысл жизни. Почему люди умирают, почему люди воюют, почему люди разводятся, И почему люди не могут жить дружно-мирно, как одной семьей на этой земле. И вы знаете, это был вопрос в детстве номер один. Но сейчас Господь ответил на все эти вопросы. Я теперь знаю, откуда все это произошло, почему так происходит на этом, к сожалению, земном шаре. Вот. И поэтому, знаете, я как бы не рассчитывал, что у меня будет много друзей. Я знал, что их будут немного, но будут те, действительно хотят общаться со мной. И знаете, Висуса тоже не было много друзей. У него было 12 друзей. Он мог бы избрать себе 120, 1200 или можем сказать 12 000, да, но ну, он избрал всего лишь 12. И один даже оказался предатель Иуда. Ви это знаете, кто читает Писание. Поэтому, знаете, я не больше Иисуса, скажем так, я его ученик, скажем так, просто. И Христос сказал, меня ненавидели, и вас будут ненавидеть, меня презирали, там гнали, да, и вас будут гнать. Так как у меня и в ВКонтакте не совсем много друзей, но, но те, которые искренне хотят со мной общаться, которые которым я ну, как бы не безинтересен. Поэтому, кто желает со мной общаться, я буду рад стать вашим другом. И мы будем беседовать. Можете общаться со мной по скайпу. У меня есть адрес, я могу дать. У меня есть мобильный телефон, Киев старый МТС, Лайв. Если вы пожелаете общаться, я буду очень рад с вами пообщаться. Поэтому... Что я хочу всем пожелать? Хочу пожелать вам благословений и в этом году и в вашей жизни в дальнейшей, чтобы, знаете, все, что происходит в жизни, это не случайно. Даже то, что мы вместе учились, вместе дружили в детстве, то, что мы и сейчас можем общаться, это все допускает Господь для чего-то, для, для, для того, чтобы мы когда-то поймем. Сейчас мы можем это не понять, но все это происходит по воле Божьей. Ну, и пусть всех вас Господь благословит. Я желаю вам всего наилучшего. До свидания. Рад общаться с вами всегда. Звоните, заходите на мою страницу, задавайте вопросы. Я буду очень рад слышать вас и общаться с вами.